тут даже говорить можно прагматически, для сохранения контроля над этой территорией, укрепления этого контроля со стороны России, нам чрезвычайно выгодно развитие суфизма, этномифологии, возврата к этническим традициям местных народов, которые будут укреплять их разрозненность. Благодаря в том числе и это было много шагов, удалось справиться с Чечней. Если бы Россия, в данном случае не при российском руководстве, не проявила достаточно тонкости и не провело это разделение между допустимым и приемлемым бессознательным этно-мифологическим исламом и исламом ваххабистским, если бы этого не произошло, неизвестно, что бы кончилось. Потому что чеченцы, действительно особый народ, они бы дрались до конца. И вот тот раскол Чечни, который мы считаем нашей замечательной операцией, так оно и было, в смысле раскол чеченского сопротивления и прекращение чеченской войны, в значительной степени стал возможным, исходя из такого соотношения